вчера тут приходил дух. И дураку мне приходил дух. Я ему колом, да, я ему стволом грозил, я его колом пронзил. Он, сука, за столом сел, бутылку выдрузил. В общем, был дух. Прям вот тут. Безделушек надарил, в чепухи наговорил. Поля говорил, не паханы, девки не траханы. В нашем тылу, родной, только тебя и ждут. Я его не понимал, стулья ломал, в столу стучал, но молчал. А потом изнемог, сжался в комок, стены раздвигал, ближним помогал. 40 лет в пустыне глаз человеческих воду искал. Песни нашептывал, тропы вытаптывал. Повернул вспять, предо мной дух, и стоит тут, и прошла ночь. Он меня возлюбил, чашки бил, ругал матом, обливал потом. Напоследок забыл кулачок, обещал культурный скачок. Я его жалел. Ты не можешь спать. У тебя нет глаз, чтобы их сомкнуть. И за ухом, как щенка, трепал. Не беда, шептал, что уха нет. И уснул. И очень долго спал.